Всем привет! Тема сегодняшнего видео пойдет про вот такой вот камин. Скрытый камин. Вот как он работает. Я не помню, под каким видео у Кронда прочитал в комментариях. Подписчики ему там писали такое, типа: Кронд, можешь ты сделать такой камин, чтобы он выдвигался со стены, загорался огонь, и еще отсюда выезжала оградка. Вот такая оградка типа. Ну, у меня все получилось, только не получилось вот с оградкой. Я не знаю, куда ее лепить. Механизм не компактный, он здоровый. Я над ним сильно не парился. Вон там еще под землей механизм этот. Я это, думаю, видео кину, видеоответ Кронду. Он посмотрит. Если он найдет время, то может сделает такую оградку, за что я буду ему очень благодарен. Вот. Туториал по этому камину я показывать не буду. Думаю, на этом все. Пока.